Сидоров, опять по тебе животное ползает. Где? Вот. Ой. Сделай это, и ты победишь. Кай Юлий Цезарь, первый век до новой эры. Что в переводе означает? Сапоги надо чистить с вечера, чтобы утром надевать на свежую голову. Дети, соколы, орлами. Вообще как к металлу. Зимой руки к автомату примерзают. Да нет. В тяжелом. Вот к танку, что ли? Я в смысле музыки, песни. От такой музыки только мороз по коже. А надо, чтобы грело. Говоришь металл. Аргентум эст вилюс ауре. Серебро дешевле золота, плав, третий век до новой эры. Что в переводе означает? Металл должен быть в голове, ой, в голосе у командира. А, ревматизм проклятый. Было это в походе с Александром Васильевичем. С Воровым? Да нет, с нашим полковником на бронетранспортере. Вокруг черти что, холодрыга. Ну, думаю, хана. Александр Васильевич, чудо благодари, кричит. С песней, кричит. Поротно! Шагом! Марш! Песню русского народа ради лавры прием. И священного похода с новой силой запоет зыбь и сон. Руками вверх с неба ханом ясно поет. Командира и песни лихие.
солдата только одна песня. Поспать, да поесть, досыта. Все это Сидоров, твои фантазии. Бенедиус Оса. Поздно приходящему Кости. Хилон, 5 век до новой эры. Что по-латинскому означает голод не тетка. Вот помню, в бою адмирал, не помню имя отчества, из строя вышел. Слег. Видно, слег. Неужто Нахим? Микстуры не помогают. Черт. И до обеда далеко. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Все командование беру на себя. Хорошую смену вкормили. Орел. Да. И только. Орел, вот если бы мне крылья, какой икар. Это который икар? Из третьей роты? О, из мифов Греции. О. Это тот, что летел к солнцу. Его ж батя предупреждал. Лети низенько, копируя рельеф местности. И никакое тебе солнце. Камикадзе! Низенько! Низенько, говорю! Низенько! Вот, не стало еще одного героя. Рядовой Сидоров! Я? Брось свои фантазии, Сидоров, потому что... Дура, лекс-длекс. Закон суров, но это закон. Манили 1 век до новой эры. Как сказал древний поэт, главное для солдата – устав. Thank you.